Блять, только поперли. Вон один, второй, третий. Банки. Банка. Суета пошла. Рыбалка с камином. Вечный огонь. Хуй, вообще не июль. Блин, замерзла. На, блядь. Может это? Снимайте все на. Там замерзла. Где? Тут? Всем привет! Недавно мы были тут на рыбалке на Налима. Понравилось. Сегодня еще поехали. В те края пойдем. Чуть подальше. Вот только мы приехали. Александр. Упаковываемся. И сейчас нам предстоит путь 3 километра. И там собираемся порыбачить опять же на Налима. Опять же на удочке в основном. В общем, как-то так. Сейчас упаковываемся, снаряжаемся и пошли. Рыбачить сегодня будем в мороз. Сегодня на улице минус 30 почти. Так что у нас палаточка. Будем там греться, газом, горелкой. Будем так рыбачить с комфортом. Мы на Рыбинском водохранилище. Берега вон такие. Как это, Саня, по-правильному тут даже? Камыш, не камыш. Трава такая интересная. Камни вон, булыжники. Интересно, что это? Гранит? Не. Гранит похоже. Пространство такое нескончаемое. Берегов не видать. Идем так по направлению, по точке 3 км. Вот этот завод дымит. За ним и на той территории вон все смог идет. А по ту сторону вон все чистое. А еще вон какая аномалия. Не знаю, камера передает, нет. Потом посмотрю. Как это, как зеркало или что это, блин, я не знаю, как... Да, похоже, отражает. Как будто вода как будто бы, как мерцает, короче. Миражи. О, вон люди-то появились. Вон там точка на горизонте. Они то появляются, то исчезают. О, обратно исчезли. Короче, такое все расплывается. Может, солнце и снег из-за этого. Палатку мы выставили, надо обсыпать, снега очень мало, приходится вот таким вот образом наскребать снег и обсыпать. Холодно, надо все дела сделать быстренько и залезать в палатку. Только закинулись, первый есть уже. На удочку в палаточке. Вот теперь я отличился. Второй налимец клюнул. Вот таким вот образом сидим и постукиваем. Саня говорит, камешек на дне находишь, если он есть. Тук-тук-тук. Меня многие спрашивали, как выглядит мормышка. Вот она вот такая. Ну, по пальцу. Мне понравилось в виде сапожка, что он типа центр тяжести вот так его держит.
кверху крючком немножко. И играет так чик-чик-чик-чик-чик-чик. Этот налим просто сейчас нетипично клюнул, как было в прошлый раз. Да? Чуть вот так, хоп, пошел. Мне чем-то понравилось, о, как раз на фонаре ее засветить маленько. Да, кстати, ее светишь, и Она как бы светонакопительная. да, она уже вон светится, грубо говоря. Вот тюлька, тоже спрашивали много меня. За бортом почти минус 30. Нам нормально. Я уже вон расстегнулся. Лед трещит. Но я думаю, рыба не будет клевать, блин. Пофиг. Угу. Вот так, как червем насаживаем, и все. Прикормка сработала. Прикормили древней тюлечкой. Чухнул, толкнул маленько. Так я что-то сидел, И сидел. снился, Он понял. перестал стучать у меня. Надо Нет, иногда паузу делать. так я понял, но Просто это... посидеть. Вот так поделал, например, чик-чик-чик. Хоп, подержал. М. Он из нас иногда затихло. Опа! Схватил. И, понял? Нет, а я-то трес. Что-то думаю, у меня стучать перестало. Потом раз, что-то туговато идет. Висит уже, блин. Не заметил даже, как и сел. И... Да. Горелочкой отапливаемся, зашибись. Сгорела. Рыбалка с камином. Вечный огонь. Сейчас нахуй туда люк откроется. Это смотри, это вот подливаешь маленько. Опа! Пошла массовка, понял? Это тут смотри, жара какая стала. Вот сейчас чулок внутри, все пусть. Давай. Вильгерин. Опа! Опять смотри, пошла жара. Пошла жара. О, вообще, блин, стало. Я как в Африке, блин. Хоть раздевайся, на. Да, выходить даже неохота. О, шапку снял. Вот мы обычно так и сидели. Без шапок, без всего. Ну видишь, он мерзнет. Все равно погано. Не, ну сейчас чулок-то там этот теплый. Хорошо нагрелся. Работа. Ну нагрели, чувствуешь? Да, сейчас а там так сейчас не посидишь за бортом. Там вообще пипец, я сходил, охренеть. Поклевка была, значит, ну, не взял, то есть должен еще взять. Далеко не уйдет. Далеко не уйдет, там еще донки есть. Он обложенный со всех сторон. Не успел камеру включить, вон еще один красавец. Полтюльки сожрал. На тебе на прикормку. Я так ювелирно вытаскивал, что старался на этот не кинуть леску. Эх, ушел, блин. Ни хера себе. Тащил? Ага. Блин, уколол, наверное, не возьмет. Не знаю. Может, возьмет. Даже тюлечка вообще осталась. Держался Ну просто да. и отпустил. Понял? Только вытащил я этого, считай. Тюкай.
Все понятно. А сколько время? Смотри, он как по расписанию этот. Тогда тоже в это время, в 18-17 я Сане фотку скинул. Примерно в это время также взял. О, жопой зашел. Так себе. Флажок горит вот. Также рядом у палатки. Что там, примерзла, нет водички? Смотри, Нормально. Надо засыпать так. Все нормально и будет. Что, он размотал, да? Же? Да. Иди. Смотри, сколько распутано. Нихера. О, упер, прикинь. Так вот. Интереснее. Смотри-ка, мороз, вон как лед гремит, хрустит. Почаще проверяем, чтобы лунку не прихватило. Вот палатка. Ух ты. Ну, стандарт такой. Как мокро, лента с тобой без газа. Ну это чиркает. Хуй вообще не идет. Замерзла. На, блядь, Может это? снимайте все на. Там замерзла. Я тут. Тихо. Идет. Что идет? Чиркай. Спички есть? Желтый где-то есть. Шипела? Пошипливает его. Ну-ка. Да хуй там идет. Давай снимаем, отогрею. А, быстро согревать. запасу. Конечно. То сейчас сами померзнем нахер. Баллон, наверное, надо спрятать, да? За пазуху. А ты баллон себе прячешь. Опять будешь, посидим нахер. Да, нам надо, главное, разжечь. О! Где рукавицы-то? Надо рукавицы одеть. Уходили, проверили, пока все замерзло. Надо нахуй к одному ходить. Ну да. Согрели кашку на газу туристическую. Немножко сейчас поперекусим, поужинаем, так сказать. Все в пару внутри в палатке затянуло все. Ладно, что будем кушать. Блять, только поперли. Вон один, второй, третий. Банки. Банка. Суета пошла. Резкий выход пошел. Только-только покушали. Я телефон куда-то кинул. Там мамка на проводе была. Куда я манушку делал? Не знаю, я тоже еле нашел. Тюлька замерзает, прям стоячая, быстренько так на горелочке подкоптила. Дальше погнали. Тема прет.
Там за бортом еще. Ты снимаешь, что ли? Да. Молодца. Я закинул. Смотри-ка, я думал пары. Тут аж целых 3 подошло. Еще есть один. Видишь? Долго уже сидели, скучали. Уже чуть ли не домой собирались идти. Ох ты, спутал немножко я. Снаружи сильно морозяка тут. Все в инее. Газ замерзает, шланги замерзают. Банка тоже подмерзает. Только трясем, только трясем. Выдернул нас черт, да, на рыбалку? Нормально, прорвемся. На морозку построить. Ну да. Че, я, наверное, сразу пройдусь, хоть посмотрю. Эти. А? Че? Вместе сходим. Ну пойдем вместе сходим. Давайте. Пожалуйста, да. Более Америки, видишь, попался. Мгм. Так, что газ у нас? А, кстати, крутить так тоже тема. Тычинка была, вот мелкий вид еще что. Ну да. Я говорю, что он может Тоже как будто вот сейчас опять. стаскивать, я тебе говорю. Он может так дернуть и маленько. А кто-нибудь другой может хапнуть? Да ночью так не знаю. По идее, он судака ведь ловят ночью. Ну, На так. жерлице даже, ну. Судак, наверное, бахнул, так бахнул бы, не? Этот бьет в нас как ну. Ну, то есть не сорвал бы так, как у тебя сейчас. Не растрепал бы. Саня он по луночкам ходит. Луна полная. Там мужик какой-то вон сидит, без палатки абсолютно. Как он сидит? Мы в палатке тут охереваем, блин. Саня вышел так пробежаться. Ох, ну и дубак. Дубак охереть, конечно. Горелка не особо справляется. Все, изморозь. Штатив вон весь ледяной. Горелочка не особо помогает, конечно. Но лучше, чем на улице. Вот так вот и рыбачим. Налим нет-нет, да подойдет. Клюня, час вот только что сход был. Горелка как потухнуть может, надо периодически баллончик подогревать. О. Жерлицы выходили проверять, так приходим, горелка замерзла. Приходилось отсоединять и баллон греть под
костюмом и в саму горелку. Ну вот результат нашей сегодняшней рыбалки. Ни много ни мало. Поймали хорошо. На этом будем заканчивать. Будем собираться и бегом бежать домой. Лосем прямо. Ребят, на этом всем счастливо. Всем пока. Я сказал всем пока, всем до свидания. Саня, скажи всем до свидания. Всем пока. Давайте, пока. Все собрались, все убрались. Мусора ни грамма с собой. Мусор с собой, вон там под буром. Что, погнали? Да, вон там сидят. Причем они без палатки вообще какие-то отчаянные.